история вообще. Я вообще не смотрела. Ты видела фотки? Конечно, мы же классно, да, вышло? Смотри вот это. Вообще классно. Синхронизировались, да? На. Спасибо. Ты слышала это? Посмотрись. А кто мог прийти? Анеля, там никого нету. Ну ладно, все, ложись. Даже смотри. Я больше туда точно не пойду. Да быстрее иди, быстрее, пока не ушли. Ладно. Никого нет. Иди сама быстро посмотри. Все, ладно, все, никого нет. Что это вообще было? Ты прикалываться будешь? Ладно, Устала. Давай посмотрим нормальный фильм. Это поза шикарная, да? good to know. Thanks. He's going to bring up Bowers in front of her. Анеля, ты уже не смешно. Что за херня? Блядь, Анеля, что это вообще такое? Сейчас я включу свет. Выключи свет, все, пойдем спать уже. Блин. Ой. Анеля, мне кажется, сейчас я усну. Сделай яркость потише, не могу уснуть. Да блин, я не могу уснуть сама. Можешь, пожалуйста, в ту сторону повернуться? Что? Анеля, что? Там кто-то есть. Там кто-то есть, там кто-то стреляет с тобой, вот здесь. Никого нету. Выруби, а? Все, иди сюда, осторожно. Анеля, ты здесь? Айсу, подойди сюда. Анеля, это ты? Да, быстрее. Что ты делаешь? Анеля. Тук-тук.